Les plus grandes nouveautés en 2012, c'était la За création de nouvelles marques. последний год, 2012 год, мы создали очень много новых марок, среди которых была формула Домино для продуктов для дома, Верба для текстиля для дома, для авто. Et puis un alimentaire. Ест, марка Ест для гигиены и косметики. И также для продуктов питания это бисквития для печенья. Nous avons également développé énormément de produits dans les marques les plus anciennes. Также мы развивали очень большой вклад, внесли. Nous avons renforcé Sladký Ostrov, Мы укрепили Сладкий остров. Nous avons renforcé toutes les marques Nastroyeni, Nasha Trapeza. Также мы развивали марки Наша Трапеза. В целом в 2012 году мы создали около 750 новых артикулов. Pratiquement tous avec des partenaires locaux, russes. Практически все мы создавали с нашими национальными поставщиками, дистрибьюторами и производителями. Alors, la progression des marques propres a été très importante cette année puisque nous avons gagné 2% de part de marché. В целом, в 2012 году мы выиграли 2%. В сравнении с 2011 годом, чтобы достичь 15% от товарооборота всей сети. Этот прирост значительный, чем прирост в целом по сети. Это и доказывает то, что наши клиенты, они рады, они довольны нашим производством и нашими товарами. Это особенности, это работа отдела качества, который занимается качеством наших продуктов и доказывает, что наши товары хорошего качества. Продукты non-food – это самый последний продукт, который мы стали развивать. Nous avons commencé à développer. Et aujourd'hui, il représente déjà 6,5% des ventes de marques propres. Представляет уже собой 6,5% от товарооборота СТМ. Я уверен, что в целом это очень важный отдел у нас в СТМ, и что это будет прирост на 20%. В этом году в целом прирост составил СТМ России 35%. Ce qui est quand même effectivement un score très important. Это все-таки очень важно. Я хочу еще раз повторить, что это доказывает, что клиенты, они нам доверяют. Il y a effectivement des endroits. Да, на самом деле есть такие места, категории, которых мы ищем или трудно найти поставщиков. Конечно, это те продукты, которые произведены для всего мира в Китае. Les ampoules, les batteries. Это лампочки, батарейки. Естественно, мы не можем их производить, у нас нет такой возможности производить в России. В таком случае мы работаем с поставщиками, которые они не производят, но они поставляют из Китая для нас в Россию. Мы позволяем работать российским производством. Они полностью упаковывают, ставят стикеры все важные. Да, для нас это лучший способ, что поставщики привозят, здесь сами упаковывают, и для нас это не стоит так дорого. Главная цель Auchan Production России – это покрыть все потребности наших клиентов. Например, если мы возьмем любого человека, чтобы на 500 рублей он смог купить как можно больше продуктов и положить их в свою корзину. Если мы возьмем, например, недавно вышедшие у нас семена для сада, пакетик примерно стоит рубль 25 копеек. С первого дня продажи это просто успех. И поэтому для клиентов это дает возможность купить что-то еще другое, потому что этот продукт недорогой. В этом году мы закончили перестройку нашей марки каждый день. Мы сделали такой опрос, который спонтанно мы спрашивали у клиентов. Мы встречаем любого человека на улице, не то, что они там в магазине Auchan, а на улице спрашиваем, какие частные марки вы знаете. Первое, что они говорят, это каждый день. И потом Auchan. Успех, который встречаем мы у наших клиентов, он просто невероятный. Я могу сказать, что это феномен нашей сети. Когда актеры в фильме открывают какой-либо шкаф, и там видно вот эти продукты каждый день. Я думаю, что наши клиенты доверяют нам.
И они останутся нам преданы до тех пор, пока качество будет соответствовать. C'est pour ça que nous avons mis la qualité au cœur de la problématique des marques мы propres. поставили качество в центре, в сердце всей нашей деятельности. Поставщик, который хочет участвовать с нами, развивать наши марки, он должен соблюдать 3 требования, которые мы делаем аудированием. Качество предприятия, производства, качество продукта, потому что мы также делаем все анализы по продуктам. Et une qualité de service, bien sûr, и также качество сервиса, pour livrer correctement dans tout le pays. Чтобы поставлять правильно, в точности, в каждый уголок страны. Каждый раз, с каждым годом нужно только улучшать свое качество, чтобы оставаться, сотрудничать с нами. Мы обучаем наших поставщиков, pour améliorer leur note d'audit, чтобы они с каждым годом улучшали качество аудита. У нас тоже проходит аудит из других интернациональных сервисов, которые приезжают к нам в Россию. В 2012 году у нас было 98%, то есть это хороший показатель, 98% аудита. Конечно, мы даем преимущество нашим локальным производителям и большую часть наших продуктов производить именно в России.